Человек состоит из работы и Бога, а еще из любви. Без нее не дойти. А творящая женщина – это дорога, где сливаются все три пути. Вот такими красивыми словами я хотела бы начать свой визавлог. Это слова замечательного человека Лизы Жежер. Она автор, также она художник и, в общем, просто творит уникальные такие вещи из всего, что видит вокруг. Просто. У меня есть и подвеска классная. Значит, там рисунок ее авторский на коре дерева. Это очень здорово. Если кому-то интересно, я потом могу показать, поделиться. Вот. Поэтому так. Ну, в общем, всем привет. Меня зовут Светлана, и вы на канале Дом игрушки Машенька. Я это сделала, я это сказала. На самом деле для меня почему-то начать это сложнее всего. Вот именно само приветствие, оно как-то получается всегда неестественным и натянутым. Но я думаю, что раз за разом оно будет получаться лучше. Вот. Ладно, что-то вступление затянулось. Ну, в общем-то, надо, наверное, вам показать, что у меня навязалось. А навязалось, в общем-то, немного, конечно, но больше, чем в прошлый раз. Кстати, со звуком, возможно, будет беда, потому что я слышу эхо. Я снимаю на балконе, потому что там бегает моя маленькая куколка. Она шумит и немножечко мешает. Ну, как бы мне не мешает, но, как показала практика, вам мешает. Поэтому я спряталась. Так что прошу простить и понять. Значит, приступим к вязанию. Что у меня связалось? Значит, связались у меня вот такие капибарки. Это мастер-класс на Stick Toys. Я потом отмечу, как обычно. Это была первая капибарка. Мне она не очень понравилась. По цвету не понравилась. Рыжий цвет, мне кажется, для нее не очень подходит. Вот, поэтому я связала вот другого цвета, вот таких коричневых. Такие ножки у них, ушки, вяжутся 20 минут, девочки. Это вообще просто как семечки. Раз. Самое интересное, что очень сложно остановиться. Но мне их некуда, я человек пока не ярмарочный ни разу. Вот, я пока вяжу для себя. Ну, в планах создавать мастер-классы, наверное. Ну, как бы думаю над этим, а там как получится. Вот, но, тем не менее, я их навязала, вот у меня 4 штуки. Ну, одну я племяннице подарю, она просила капибарку у меня, поэтому одна у меня уйдет. Вот, похоже на мышек, кстати. Мышки, хомячки, можно все что угодно сделать из них. И будет здорово смотреться. Вот такие капибарки у меня связались. Это у меня Воланс. Все Воланс. Я пока, если вяжу плюшкой, то Волансом. Не знаю. Ну, в общем, нужно извязать то, что есть, а там уже экспериментировать. Давайте их уберем, чтобы они нам не мешали. Покажу дальше, что у меня есть. Дальше у меня, кто у меня, значит, в Телеграме, кто на меня подписан, видели вот такого квакиша. Но это уже второй. Это опять по мастер-классу Настя Ктойс. Только там у нее из плюшки он. Из плюшки, а вот этого я связала маленького из микровелюра. У меня, значит, один ушел как подвеска в машину. Я не успела, ну, точнее, не смогла вот так вот снять его во влог, поэтому я вставлю кусочек видео, как мы цепляли все это дело вот в машине непосредственно, и посмотрите. А вот это уже брелочек, тоже попросили связать, такой хорошенький. А, вот самое главное не показала. И смотрите, в сравнении с плюшевым квакишем, то есть он вот такусенький получается, совсем махонький детеныш, квакишный детеныш. Вот, классный. Давайте, вот, да, держу.
Классная. Ну, микровелюр, конечно, в общем, пряжа такая, смотрится достаточно красиво, но вязать не совсем удобно. Пряжа капризная, распустить вообще потом нереально. Можно, конечно, я распускаю, но это очень прям вот душераздирающий такой момент. Так что вот такие они. Откладываем квакишей наших. Что дальше? Так, значит, отрывок по квакишам я вставлю. Хочу сказать, что, в общем-то, вязанием жизнь не ограничивается. Я думаю, что у всех так. Вот, поэтому, возможно, будут проскакивать какие-то моменты из личной жизни, да, как бы что-то бытовое. Но оно и хорошо, дабы разбавить немного наш вязальный мир. А то везде игрушки, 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 вязание, плюшки. Вот. Дальше что у нас? Дальше у нас идет вот такой тюленчик. Это снова Настик Тойс. У нее просто игрушки классные в плане того, что вяжутся быстро. А мне с дочкой как раз пока она спит, я успеваю связать, в общем-то, полноценную игрушку. Вот такой она. Тоже вяжет очень быстро. Здесь глазки... так, про глазки... Нет, глазки на безопасном креплении, носик на клей посажен. Вот такой беленький, классный. Я еще хочу детеныша маленького связать. Посмотрите, как будет. Смотрите, семейка, мини-семейка такая. Тоже Воланс белый. Блин, марки, конечно, надо его в пакетик будет убрать, чтобы он не пылился, у меня не засорялся. Вообще хочу сказать, что на самом деле, вот, давайте так вот сделаем, чтобы было на что смотреть. Выйти именно в свет, да, вот создать там канал YouTube и выставлять, выкладывать влоги, это дело не очень легкое. Вот, и я долго не решалась выйти на самом деле в свет. Но меня вдохновила моя дочка, поэтому у меня и канал называется, в общем-то, «Дом игрушки Машенька» в честь дочки я назвала. Вот. И вот. Я заметила, что многие говорят это слово «вот». Слово паразит, как и вообще, в общем, короче, типа, вот это все. Это просто не избавиться от этих слов. Вот, ну как бы я решилась все это дело сделать, все-таки получится, не получится, для себя просто, знаете, как такой дневник, чтобы так посмотреть, что вязала когда-то, лет 5 назад. Вот. Ну а если оно как бы получится и выстрелит, и принесет свои плоды, то это будет вообще замечательно, я буду только рада. А, еще хочу сказать, что у меня, кстати, связался беззубик, заказ у меня пришел с Авито, 2 было, значит, на квакише с грибочком, с мухомором. Он уже улетел, я его тоже не сняла. И на беззубика тоже пришел заказ. Я его тоже отправила, но это было так быстро, у меня прям были сжатые сроки. Поэтому я, опять же, его в обзоре здесь нет у меня. Но я вставлю кусочек. Честно. Вот такой дракончик связался. Авито заказ. Такая интересная история. В общем, девчонка заказала своей подруге на выпускной этого дракончика. Это так мило. И она даже, значит, один день я немножечко просрочила сроки. И она прям без претензий, все так хорошо согласилась прям подождать. Сказала, не переживайте. В общем, милая девушка. И я решила ей в качестве комплимента тоже вот такой подарочек подарить. Брелок-мороженку. Думаю, что ей будет приятно. Это ей, в общем, такая благодарность за понимание и доброту. Вот. К сожалению, такой формат, потому что я очень спешу. Его нужно уже упаковать и отнести сейчас на почту отнести нужно. Вот, поэтому я просто показать, что вот он такой есть классный. Вот еще положу, значит, наклеечки и вот такую открыточку поздравляю. Вот. Вообще хочу сказать, что в последнее время я вяжу только, ну, в основном, да, из плюшки. Поэтому я отвыкла вязать из полухлопка. Это было очень нелегко. И учитывая, что здесь все пришивается, крылышки пришиваются, хвостик пришивается, все рожки пришиваются. Это, в общем, очень трудоемкий процесс. Вот, но он получился классный. Это того стоило.
Знаете, да, от этого шума, в общем, никуда не деться. Я сижу на балконе, на улице орут дети на площадке, ну, как бы, это только если... Что мой? Какую-то студию снимать, вообще изолированную, шумоизоляции, просто наглухо где-то вот засесть, и тогда да. А так, в общем, это что ж такое? Так посторонних шумов не забежать. Мне тут под моим видео с квакишами прилетел комментарий про... В общем, я так и не поняла. Не до конца поняла. Он как бы и не плохой, не совсем негативный, но и вроде как не до конца позитивный. В общем, что-то между. В общем, хочу сказать, что творчество, по сути своей, вообще не терпит каких-то границ и рамок. И стереотипов тоже. Вот, истинно творческие люди как бы со мной согласятся. Я думаю, что это так и есть, да? Ну, как бы, что за творчество, если тебя загоняют в рамки? Как ты будешь творить, если тебе скажут, делай вот только так и никак иначе? Ну, сами понимаете, что из этого получится. Ничего не получится. Вот. И, значит, я решила, что... Ну, не то чтобы решила, так подумала, что мои влоги не будут привязываться к каким-то датам. Или, например, там, как некоторые делают, там, при каждом подключении я не буду называть, какой сегодня день, год. Ну, год, может быть, я озвучу, конечно, в начале Нового года. Но именно вот к датам каким-то я привязываться не буду, потому что все и так понятно, что идет в хронологическом порядке. То есть... Давай, цепляйся. Вот это. Скальпель. Зажим. Ай, шапастенькая моя. Все, братик, братик, так, и, значит, пытаться показывать видео с каким-то там идеальным светом, идеальным фоном, там, еще чем-то, вот, да, все это будет не про меня, потому что, ну, во-первых, это в моих условиях сейчас нереально, это очень, как бы, время затратно сейчас, да и вообще, поэтому они будут вот такие обычные, жизненные, будет дочка там кричать, будут на улице кричать, ну, в общем, да, будет так, и не иначе. Ладно, что-то я заговорилась, давайте я вам покажу дальше. Дальше у меня связался, вот, и давайте покажу вам вот этого скатика. Вот такой скатик. Тоже волос, глазки на безопасном креплении черненькие. Вот он у меня беленький, двусторонний такой. Такой тактильный, щупательный. Пухленький такой, хочется прям как подушечку использовать. Но для подушечки он маловат. Вот такой классный. Дальше, давайте его вот тут оставим, будет вот так вот подглядывать за нами, да. В общем, вяжу я этих скатиков, квакиши. Ну вот квакиши, про квакиши я ничего плохого сказать не могу. А вот насчет скатиков, капибарки, вот, ну, в общем, очень много игрушек вяжут рукодельницы одинаковых. Ну, понятно, что, да, как бы все друг у друга берут, покупают, вяжут, кому что нравится. Ну, вот смотришь влоги, открываешь, и опять ты видишь там капибары, там лягушки, там скаты, там пухлые котики. В общем, везде одно и то же, это немножечко выбивает как-то. Ну, я вот тоже вижу, в общем-то, довольно-таки популярные игрушки
среди рукодельниц, не только. И вот хочется на самом деле чего-то нового, чего-то уникального. Ну, хочется выбиться из толпы, потому что вот если вязать одно и то же, это будет скучно. И получается, люди смотрят разных рукодельниц, да, разных мастериц, открывают влог в надежде увидеть что-то интересное, а там у каждой одни и те же игрушки. Ну, это как бы интересно и скучно. Вот. Поэтому будем думать насчет чего-то более оригинального и уникального. Дальше я хочу вам показать вот таких семечек. Вы их тоже знаете, это семечки. Я не помню... Ой, не помню, как мастерицу зовут, честно, прошу прощения. Я посмотрю и обязательно отмечу, кто автор этих семечек. Котики-семечки, они мне тоже очень понравились, такие классные. Смотрите, у этого рыжие глазки такие оранжевые, у черненького голубенькие. Муж, они такие хорошенькие, пухляши такие. Тоже они у меня как брелочки. Вяжутся очень быстро, их можно тоже навязать целую, я не знаю, ораву котиков таких. Мяу-мяу-мяу. Ну, правда, классные, смотрите. Жмяк, жмяк, жмяк. Суперски. И так, у меня осталась последняя игрушка для этого влога. Покажу. И потом я вам покажу. А, нет. Ну ладно, сейчас разберемся. В общем, вот такая хрушка связалась. Это по описанию Даши. Все вязаное называется. Ее канал. Тоже отмечу. Такая хрушка. Вот таким хвостиком, крючочком. Завиточек. Хлебушек. Хлебушек съемный. Пожалуйста. Ручки. С хлебушком она смотрится интереснее. Без хлебушка голенько. Так, давайте семечки уберем, а то они мне тут мешают немножечко. Вот. Вот. Хрю-хрю. Тоже милая хрюшка. В общем-то, вот я связала ее, и, наверное, я больше вязать ее не буду. Потому что игрушечка не моя. Я поняла, что бывает такое, что не твоя игрушка и не твой мастер. Ну, как бы про Дашу сказать, что это не мой мастер, я не скажу. Потому что я только хрюшку вязала из ее игрушечек. Надо еще другие попробовать. Но вот именно вот эта хрюшка, все-таки игрушка не моя. Вот. Ну, он получился очень такой симпатичный. Хрю-хрю. Хрю-хрю. Вот. Потом я связала, значит, вот такую корзиночку. Я прям вот так покажу. Изначально я ее задумывала как корзинку для крючков, но она получилась широкая из-за обвязки донышка. Поэтому она у меня теперь здесь у меня хранятся всякие глазки, носики, в общем так, по мелочи. Но корзиночка мне очень нравится. У меня это уже вторая корзинка. Узором косые галочки. Полиэфирный шнур карамель, кстати, если кому интересно, крючок 4. Мастер-класс был на ютубе, Behead Handmade называется канал, девушка тоже. Вот. Теперь я, наверное, вам покажу свои покупочки. Ну, в общем, вот у меня села зарядка. Остался последний кусочек и, ну, как всегда. Ну да ладно. Вы уже заметили, у меня вот такие открыточки. Я купила их тоже на ВБ. Но я такая не одна, не первая, не последняя, потому что я уже много у кого их видела в винтажном стиле. Но они действительно очень классные. Вот, и хочется прям их купить, чтобы они были. Я вкладываю в заказики. Вот, процветания, волшебства, здоровья, успехов. Будьте счастливы. Они очень классные. Вот. Вот такие, значит, открыточки у нас. Потом наклеечки. Куда же без наклеечек? Без наклеечек никуда. Купила капибар, потому что я вязала капибар.
И мне нужны были, конечно же, там еще осталось, капибары. Пожалуйста, с уточками вот, с мандаринками. В общем, много. Я не буду показывать, прям тут раскладывать. Но они все симпатичные. В заказики вкладывать самое оно. Вот. А капибар я покупала, кстати, вот реклама. Но это реклама в Каре. Они меня искали. Я почему-то думала, что СВБ, но вот сейчас увидела, что Каре. Потом вот таких лягушечек. Тоже к лягушечкам я их вкладываю. Лягушечки. А, у меня еще, кстати, в планах связать еще лягушечку, брелок. Бесплатный мастер-класс нашла, не помню тоже чей, но как свяжу, я потом еще скажу, напишу. Вот. И, наверное, хочу повязать все-таки уже зайчиков. Все вяжут зайчиков и мишек. Почему бы мне не связать зайчиков и мишек? Мишек не хочу пока что. Пока хочу зайчиков. Вот такая лягушка, кстати, такого плана мастер-класс. Ну, она тоже легкая, из разряда капибар. Вот. Дальше, что еще у нас есть? А дальше у нас пряжа. Я купила, значит, 2 моточка. Джинс плюс. Синий и белый. Я хочу связать, значит, по-моему, это мятка Книт мастерица. Ну, опять же, я потом, когда уже буду вязать, все уже расскажу. Там такая развивашка, у нее кит. Кого съел кит называется. Вот вяжется кит, значит, и вот такой большой рот будет, и там в нем еще будут маленькие морские жители. Их можно доставать оттуда и, в общем, играть. Интересно. Я вот хочу связать для дочки. Потом посмотрим, что получится, покажу. Вот. Ну, вяжется не быстро. Ну, я не знаю. Сам кит быстро вяжется, но там вот много маленьких обитателей. На них нужно время будет. И купила еще, в общем, вот плюшку Воланс, опять же. Что-то не вмещается. Вот тут желтый такой, цыплячий, бирюзовый, серенький, бежевый. Тут еще был капибарный цвет, вот рыжий. Первая капибарка рыжая у меня, я просто уже вытащила. Не стала уже, потому что она у меня уже там наполовину моточка нету. И еще вот тоже брала набором. И здесь тоже был коричневый цвет капибарный. Вот другие капибарки, которые коричневые, тут тоже был такой моточек. Я просто не могла выбрать. На самом деле взяла вот 2 упаковки с коричневым цветом. Вот. Все уже знают, что, конечно, упаковками намного дешевле, нежели покупать по одному моточку. В общем, все. Это все, что я хотела вам сегодня показать. Очень так продуктивненько получилось. Ну, конечно, много времени прошло, но все равно игрушечек не совсем мало. Надеюсь, дальше будет больше, чтобы было интересно и вам можно было что-то интересненького показать. Продуктивных денечков, классных влогов и ровных петелек. Всем пока!